Ну, я вот продолжаю тему обучения животных. Вот мои вещи. Вот оно прибегает. Уже не успел я прийти тут разложить причиндалы. Оно вот прибегает вполне с конкретной просьбой. Он даже костер не успел развести. Мы с ним тут не виделись почти неделю. Вот за это время он стал такой более жирный. Потому что зима. Вот его любимое. Вафли капучино. Вкусные, хрустящие, именно с шоколадной начинкой. Производство Коломенское. Другие капучино он не так. Со сгущенкой там, с трюфелями. А вот шоколадная начинка, он прям, блин, готов за них выслуживаться. Да? Какой висит туман над рекой, утренний, лес промок, хоть пожара не будет. Вкусно? Ну и я тут решил, хотя и завтракал. Ты тут соскучился по мне уже, да, смотрю? Ну, с этими, с аудиофилами воевал там, делал усилок новый, а вот сейчас, видишь, усилок доделал, освободился. Кто еще может похвастаться за 7 дней сделать усилок? Шикарный. Кроме Юрича, наверное, никто. Ты знаешь, жирный, у меня радость какая. Мне тут с Японии, блин, пришли микросхемки, резюки японские. С Германии конденсаторы Мундорф, блин, М-капсы и прочее, электролиты, блин. Ну, я это все сейчас соберу в ящик. А там еще китайские подойдут ящички. Через пару недель. А потом я как раз уже буду в Японии, бляха, в это время. Потом уже в октябре привезу и буду в корпус все закидывать. Ладно, у нас еще рыбы в плане. Вот такой портрет крупным планом. Он еще бежит, второй. Проще бурундуков приучить, чем ребят из аудиофилии головного мозга, уму-разуму обучить. Ребята, я вам уже говорил, вот сейчас Великобритания, повторю еще раз, приняла, вернее выдвинула о запрете электронных платежей законопроект, то бишь, чтобы нашу банковскую систему отрезать. И в свете текущих решений, скоро вы... Даже вам стебаться будет не на чем, по-простому говоря. Ясно, вы это будете видеть, блин, как коммунизм. Во времена социализма видели, все на картинках, на слюни пускали. Снова шаг сквозь мрак тугой. Я каждый день вступаю в бой, я каждый день бросаюсь в бой и побеждаю. Мой главный враг, конечно, лень, всегда со мною, словно тень, всегда со мною, словно тень, я знаю. Но нет стены, что не пробить. Я сам решаю, как мне жить. И что-то точит изнутри, как злой огонь во мне горит. И я в борьбе с самим собой, который раз бросаюсь в бой. И поток дурных вестей лишь делает меня сильней. Уж лучше бегать, чем ходить. Я сам решаю, как мне жить. Я буду петь, творить, цвести, сметать преграды на пути. А лень коварна, лень хитра, она будильники с утра на 5 минут по 10 раз переставляет. Сила тяжести дружна, но
ну кто же, если не она, мой тощий зад к дивану прижимает. Сижу я дома, как олень, ну а на мне уселась лень, поймала сетью интернета, теперь меня как будто нету. Я заблудился в соцсетях, в каких-то глупых новостях, и от рассвета до темна передо мной моя стена. Но нет стены, что не пробить. Я сам решаю, как мне жить, и что-то точит изнутри, как злой огонь во мне горит. И я в борьбе с самим собой в который раз бросаюсь в бой. И поток дурных вестей лишь делает меня сильней. Уж лучше бегать. Как я обещал, уже сюжет перед отъездом. Это вот корм. Thank you.
И надо, как говорится, допинг для того, чтобы вот с этой кружки, с японской. Ну, будем жить за Россию, ребята. За ее природу. А, хорошо. Ура! С вами был Юрич. Оставайтесь со мной. Комсомольск на Амуре. Завтра в Японию. Любимая песня моей дочери, которой 10 лет, песня называется «Любовь на природе». Посвящается вашей замечательной дальневосточной природе и любви. На нашем месте земля разрыта, твоя заколка в траве навети, и муравьишка лежит убитый, что чуть не сделал меня калекой. И пробегают по водам волны, и тучи в небе несет природа воспоминаний ужасных полный о битве нашей любви с погодой. Как мы друг другу грудные клетки сломать пытались влечению внемля, об этих сучьях и этих ветках, что мы друг другом вбивали в землю. Как мимо люди ходили тучей, договорившись, видать, об этом, а мы в порыве любви могучей столкнуть пытались с орбит планету. И как соседа мы обхитрили, на берег бросив штаны и платья, а он-то думал, что позабыли, и все стремился уворовать их. И углублялись мы в лесосеку, и сарафан твой я нес как знамя. И как мы после бросались в реку, и закипала вода меж нами. Теперь там пусто, теперь там тихо, других влюбленных сучками колет. Одно, наверное, в природе дикой осталось наше, там биополе. И пролетая в трамвае мимо, и проезжая в таксомоторе, я буду чуять громадный стимул, чтоб позабылось любое горе. На нашем месте земля разрыта, твоя заколка в траве навеки, и муравьишка лежит убитый, что чуть не сделал гад меня калекой. Спасибо.